обычно, потому что вообще-то такой день бывает раз в жизни, и вообще такое бывает раз в жизни, как об этом можно очень много говорить. Я, собственно, сейчас буду очень много говорить, пока все собирается, чтобы вам было не скучно. Буду выступать как артист разговорного жанра. А сейчас такие стихотворения. Геометрия счастья. Для счастья мне всегда недоставало квадрата, круга, ромба и овала. Сам на себя я чуть не наплевал, как вдруг нашел на берегу овал. А ровно через месяц старый друг мне подарил на день рождения круг. Потом я был чрезвычайно рад, когда по почте получил квадрат. А в день, когда на всех упала бомба, я сделался владельцем ромба. И я теперь живу, не зная горя, пью сколько захочу. Купаюсь в море, забылись все печали и обиды, и не хватает только пирамиды. Спасибо. Вот, замечательное стихотворение говорит о том, что автор не лишен самокритики. Называется «День поэзии». В который раз, признав себя говном, я вырвал из тетради все страницы. Пускай они летают за окном, как белые ощипанные птицы. И нечего сказать тебе в ответ. Бутыль с бухлом отягощает столик. Я только притворяюсь, что поэт. На самом деле просто алкоголик. Слушайте, ну вот какие замечательные, умозрительные философские стихи. Написано было практически в Коктебеле. Ну, такие. Я в детстве был примерной деткой, а в юности вдруг стал юнцом. Итог. На кухне пью с соседкой, закусывая холодцом. Это все. Вообще философское. Из пустого в порожнее переливая, вероятность чего-то достичь нулевая. Но когда свистнет рак и кирпич зацветет, вероятность чего-то достичь возрастет. Миг любой, час любой и день жизни любой, лишь для пьянки с друзьями и случки с тобой. Я во всем соглашусь с Богом нас сотворившим, лишь бы нас, как скотов, не вели на убой. Это практически Омар Хайям написано. Ну, чуть-чуть самоиронии, без этого никак нельзя. Я всех достал. Я всех успел обидеть, я потерял всех тех, кого любил, и лишь на склоне лет сумел увидеть в медкарте школьное заключение дебил. Ну что ж, немножечко такая высокая философия, опять же. Как Бог велик, постичь не в силах я, но я ведь тоже так велик для муравья. Вот он ползет по мне, постичь меня не в силах. Ползи, по воле Божьей не убью тебя. Не знаю, чем так насолил я Богу, но муравей подлец мне искусал всю ногу.